Всем привет, мои дорогие подписчики, просто кто случайно увидел это видео. Я хочу сегодня вам показать, как делать камин. Вот так он работает. Так, начнем строить. Так, нет, давайте вот туда поставим. Так, теперь нам понадобится адский камень. Так, ставим вот так. Вот так. Так, тут застроим, это нам не надо. Зажимаем Shift, чтобы присесть, и ставим красный факел. Так, теперь можно это вот так вот застроить. Это уже больше не пригодится. Ставим на шифте вот так вот красную пыль. Так, застроим это. Так, раздатчики и поршни нам больше не пригодятся. Красная пыль тоже. Сейчас возьмем... Так. Так вот, и осталось лишь только зарядить выбрасыватели огненным шаром. Вот и все. Камин готов. Надеюсь, я вам чем-то помог. С вами был я, Ведьмак. До новых встреч. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.